Там какие-то фасоны брови, такой один раскрашенным этим лес. Сейчас меня осень сниму и пойду, да. Не надо, я не хочу снимать так. Не люблю в глуши посторонних людей, просто, да. Она как раскрасилась. Классно, надо запечатлевать расцветка деревьев и коров. Как нашу встречу во время кино батареи память включается. Особенно вон там. Еще не очень хорошо. Памяти нету. Там даже очень такой яркий желтый прям. Да, везде уже заметно пожелтение, это осенний. Такие яркие рощи. Скоро ничего этого уже не будет. Кругом как скифские шапки. Пока иду вон в том расцвеченном лесу. Сейчас я как скифские шапки. Вот эти стаки. Одного можно идти. И другому. И так продолжали хвойницу. Можно не дойти. Это что, реально люди? Это что, коз происходит? Я иду в самую светлую мощь, которую только можно увидеть. Вот это. Я такой все желтое. Везде уже заметно это. Там даже с красноватым. Гусей никого нету. Хотя октябрь месяц. И вот по скифским шапкам по этим стогов.
Мы добираемся дальше до Генчук. Леса, свет. Сейчас буду показывать, как он перебежит. Ну, пускай там я тут с 8-го года грибы собираю. Ладно, зимой я уже заканчиваю. Пускай те, кто не занимается, надо уступать дорогу. Тем, кому это реально интересно. На контрасте нужно, чтобы был снег, можно делать. Ну что, я приблизился уже. Там вообще роспись видна конкретно. Хотя ничего тут вообще ничего. Вот входишь и никого, ни людей, ни зверей, ни машин, только ты, птичий крик, ни шума нет. Это уже справедливо. Гармония души с природой. И пахнет так, как от глянцевых фотографий. Я в 2008 году фотку гусей не получилось, но вот этот запах глянцевый фотографии вряд ли эти гуси у меня так и остался. Вот я уже вхожу в желтую абсолютно рощу. Ушел из той. Грибов, скорее всего, нет, апельсинку больше. Но особо не планировал. Сильно много. Странно, должен же быть хоть один лист в этом перерезке. Вот для заставочки. Вверх светлое. Вон ту сторону пойти, так там вообще сказка сказочная. Осенней стороны. Такой в порядке. Один хожу. Вот чисто поле. Осень. И все.
Нету грибов-то, нет. Сколько уже? 10 минут. Это 10 минут ни на что потратил. Ну, запечатлевание осени, конечно, но все. Все сейчас заканчиваю. Это пустое положение. Перехожу конкретики. Я думаю, осень сохранена и достаточно. Все. Вот в этой яркой роще конец. Вот в этой вот. Что-то имеет ничего. Я считаю, что сейчас. Больше нет смысла. Теперь грибные места буду искать. Осенний свет мне, наверное, передать удалось. А то у меня памяти может уже не хватить. Все, ладно, хватит. Просто осень не повторится, как бы. Поэтому, если повторится, ждать что-нибудь. Ни одного подберезовичка подать как раз не изменить. Ну, думаю, что на этом все. Желтая весенняя полоска. Все с осенними листьями. Все, теперь только грибы и деревни. Черные, если хватит места.